Вірю, я кричу не дарма. Я не роблю це для того, щоб заспокоїти своє сумління. Мене не бачать зараз ні депутати, ні журналісти. Тут тільки є я і я ви. І так ми сьогодні цілу ніч з вами простояли. Ходив туди-сюди, підміном. Я і стояли сьогодні. Чесний, ти живеш по закону. Я на твоєму боці, як би погано тобі не було, до того моменту, поки ставати поліцейськими в Канаді, в Австралії, в Великобританії і знати, що за тобою стоїть держава міцно. А ви не розумієте, хлопці? Та, звісно, розумієте. Сьогодні вас підставляють, а завтра від вас відвернуться. Нам колець України! Всі thank <laughs> you

Подержите чуть-чуть. На партикабле, да? Региональные операторы стоят на партикабле. Все. И кто занял место, тот стал. Кто не занял, пожалуйста, а там стоит. Известный диссидент Сакена Аймурзаев. У меня была идея попросить его прочитать любимые четыре из Пушкина в честь предоставления украинскому языку статуса официального. Вот, русскому языку, да. Так что я думаю... Но друзья говорят, ограничиться любимым произведением. Пусть назовет хотя бы произведение любимое русского классика. Посмотрим. Здесь не Здесь просто тишина, изоляция, бункер. Очень, кстати, похож зал на Зориной, на кинотеатр Зориной очень похож. Там такой же конференц-зал. Пойдешь? Случайно ли это? Нет. А что ты сейчас руки порежешь, не видно. что? А ну, блин, карточка заела. Смотрись, мы изнутри заблокировали, считаем. Ну, сейчас вот, значит, потасовка Вот центральный... около третьего ориентируй. И он пусть Кому надо да, снимать, снимайте. Вот те, кто девушки, я прошу. Здесь небезопасно. Те, пожалуйста, тех, вниз. Кто девушки. Да. Пожалуйста, ребята, кому необходимо, останьтесь. Кому не надо, пожалуйста, спуститесь вниз. Потому что сейчас, если начнем работать, вам будет не до А в каком смысле работать? Ну, в Да, поэтому всякое. Но мы это... Опустела без тебя земля. Таких пресс-конференций президента я уже давно не помню. Покращение життя! Уже сегодня!